Иногда самая тревожная тишина в доме — это пауза между приступами кашля. Когда человек сидит, затаив дыхание, и боится сделать следующий вдох, потому что знает, сейчас снова начнется. Глухо, глубоко, будто из самой груди поднимается что-то тяжелое и застарелое. Я видел это тысячи раз. Я врач с более чем 25-летним стажем, и за эти годы я видел не просто болезни. Я видел, как люди постепенно привыкают страдать и считают это нормой. Особенно после 50. Особенно, когда кашель становится обычным, возрастным, да у всех так. И вот здесь я хочу, чтобы вы остановились и услышали меня очень внимательно. А сейчас я расскажу то, что многие недооценивают, и, поверьте, это может изменить вашу жизнь. За годы практики я заметил одну страшную закономерность. Самый опасный кашель не тот, что громкий и острый, а тот, который тянется месяцами и годами. Он не пугает, к нему привыкают. Человек начинает жить с ним, как с надоедливым соседом, который всегда рядом. И каждый раз, когда я слышу фразу «да я уже привык», у меня внутри все сжимается. Потому что по моему опыту именно с этого момента начинаются самые тяжелые последствия. Я расскажу историю, которая меня самого поразила. Ко мне на прием пришел мужчина, спокойный, аккуратный, уже на пенсии. Он сказал: «Доктор, я кашляю уже много лет, но вроде ничего страшного». И когда я услышал его дыхание, я понял. Его легкие давно кричат о помощи, просто он разучился их слышать. С возрастом дыхание становится тише, глубже, осторожнее. Мы меньше смеемся, реже поем, чаще вздыхаем. И если в этот момент не поддержать легкие, не помочь им очищаться, кашель становится постоянным спутником. Многие думают, что это последствия простуд, курения в молодости или плохой экологии. И да, это играет роль. Но есть еще кое-что, о чем почти не говорят. И самое важное я открою в конце этого видео. Обычно об этом рассказывают только самым близким, потому что это простая истина, но она переворачивает отношение к своему телу. Скажите честно, а вы позволяете себе дышать глубоко и свободно, как когда-то раньше? Или каждый вдох дается уже с осторожностью, будто грудь стала тесной? Очень часто кашель — это не болезнь, а сигнал, что легкие устали быть заброшенными. За 25 лет работы я видел, как люди начинали задыхаться не из-за возраста, а из-за равнодушия к себе. Я умоляю, не игнорируйте это. Потому что кашель не уходит сам по себе. Он либо усиливается, либо замирает, чтобы однажды вернуться еще сильнее. Сегодня я расскажу вам о 3 простых народных способах, которые использовались еще в санаториях времен Союза, когда к дыханию относились с уважением и пониманием. Это не чудо и не магия. Это помощь легким так, как они этого ждут. И если вы досмотрите это видео до конца, вы узнаете, почему у одних людей кашель уходит навсегда, а у других остается на всю жизнь. И знайте, самое простое, но по-настоящему меняющее жизнь я скажу только в конце, поэтому, пожалуйста, оставайтесь со мной. С возрастом меняется не только тело, но и наше отношение к собственным ощущениям. В молодости человек сразу реагирует на любой сигнал: першение в горле, тяжесть в груди, одышку. А после 50 многие начинают терпеть, привыкают, думают, что так и должно быть. За свои 25 лет врачебной практики я видел, как именно это привыкание становится главной ловушкой. Кашель перестает пугать, а значит, перестает получать внимание. И именно тогда он пускает корни глубже всего. А сейчас я расскажу то, что многие недооценивают. Кашель почти всегда связан не только с легкими, но и с тем, как человек живет внутри себя. Когда человек годами находится в напряжении, переживает, сдерживает эмоции, дыхание становится поверхностным, грудная клетка будто зажимается, легкие не раскрываются полностью, слизь застаивается, и организм начинает защищаться через кашель. По моему опыту, у людей после 50 это происходит особенно часто. У меня был пациент, который только после 70 лет понял, что его постоянный кашель усиливался в моменты тревоги и одиночества. Он пришел ко мне с вопросом о лекарствах, а ушел с пониманием, что сначала нужно научиться дышать спокойно. Я расскажу историю, которая меня самого поразила. Женщина, пережившая тяжелую утрату, кашляла каждое утро, будто пыталась вытолкнуть что-то изнутри. Когда в ее жизни появилось больше покоя, кашель начал отступать даже без сильных средств.
Многие не понимают, насколько тесно связаны психика и дыхание. Легкие — это орган свободы. Они первыми реагируют на страх, обиду, постоянную спешку. Когда человек всю жизнь куда-то бежит, даже выйдя на пенсию, его дыхание продолжает быть тревожным. И кашель в этом случае не враг, а просьба остановиться. Поверьте, это может изменить вашу жизнь, если вы позволите себе посмотреть на проблему шире. Не как на симптом, а как на разговор организма с вами. С возрастом тело становится мудрее, но и требовательнее. Оно больше не прощает игнорирования. Если в 40 лет можно было не обращать внимания на редкий кашель, то после 60 он уже говорит громче. Я умоляю, не игнорируйте это. Потому что застарелый кашель постепенно снижает насыщение крови кислородом, ухудшает сон, усиливает усталость и даже влияет на память. Человек начинает быстрее утомляться, становится раздражительным, теряет радость от простых вещей. И часто он даже не связывает это с дыханием. Мудрость приходит с годами, но ее можно усилить простыми шагами. Когда человек начинает относиться к дыханию осознанно, легкие словно благодарят его. Они начинают очищаться мягче, кашель теряет свою силу, становится реже и глубже. И именно здесь народные методы, проверенные десятилетиями, работают особенно хорошо, потому что они не подавляют кашель, а помогают легким восстановить свою работу естественным путем. В следующей части я расскажу о первом таком способе, который использовался в санаториях и помогал даже тем, кто кашлял долгие годы. И прошу вас, оставайтесь со мной, потому что дальше будет то, что многие упускают, а зря. А теперь давайте подойдем к самому первому и, пожалуй, самому недооцененному моменту, с которого действительно начинается путь к свободному дыханию. Я говорю об очищении легких, но не резком, не агрессивном и не через силу, а таком, какое организм принимает спокойно. За свои 25 лет работы я убедился, если начать именно с этого шага, кашель постепенно теряет свою власть над человеком. А сейчас я расскажу то, что многие недооценивают. Большинство людей пытаются любой ценой подавить кашель, не понимая, что он часто является попыткой легких очиститься. И если мешать этому процессу, проблема только уходит глубже. Я расскажу историю, которая меня самого поразила. В одном из санаториев, где мне довелось работать много лет назад, был мужчина, который кашлял почти постоянно. Он делал это негромко, будто извиняясь перед окружающими, и считал свой кашель чем-то постыдным. Он перепробовал многое и уже ни во что не верил. Тогда одна опытная медсестра, проработавшая там почти всю жизнь, сказала ему простую фразу: «Ты не даешь своим легким закончить начатое». Смысл был в том, что его дыхание всегда было поверхностным, прерывистым, будто он все время спешил вдохнуть и быстрее выдохнуть. Когда он начал мягко помогать легким очищаться, не подавляя кашель, а направляя его, состояние стало меняться. По моему опыту, первый народный способ всегда строился на тепле и глубине дыхания. Теплые напитки, мягкое прогревание груди, спокойное, медленное дыхание — все это помогало бронхам расслабиться. Когда бронхи расслаблены, слизь начинает отходить естественно, без надрыва. Кашель становится продуктивным, а затем постепенно редеет. Если же этого не делать, слизь густеет, застаивается, и человек годами живет с ощущением комка в груди. Я умоляю, не игнорируйте это, потому что именно здесь закладывается основа либо выздоровления, либо хронической проблемы. Очень важно понимать, легкие не любят спешки. Когда человек пьет что-то теплое на бегу, глотками, не чувствуя вкуса, эффект минимален. А когда он делает это медленно, осознанно, дыхание само становится глубже. Поверьте, это может изменить вашу жизнь, потому что с первым очищением приходит облегчение, которого многие не чувствовали годами. У меня были пациенты, которые после нескольких дней такой мягкой поддержки впервые за долгое время смогли глубоко вдохнуть без кашлевого толчка. Если этот шаг проигнорировать, кашель может временно притихнуть, но причина останется. Легкие продолжат работать в аварийном режиме. Человек будет просыпаться с тяжестью в груди, чувствовать усталость уже с утра, а к вечеру ощущать, что воздуха словно не хватает. Именно поэтому я всегда говорю: начните с очищения, а не с подавления. Попробуйте хотя бы неделю,
и вы почувствуете разницу. Я умоляю, не откладывайте, потому что легкие очень благодарный орган, если им помогают вовремя. А дальше я расскажу о том, что помогает не только душе, но и буквально замедляет старение мозга через дыхание и правильное тепло. Это второй шаг, который многие считают мелочью, а зря. Оставайтесь со мной. Теперь я хочу перейти ко второму моменту, который по силе воздействия ничуть не уступает первому, но который люди чаще всего считают слишком простым, почти несерьезным. За свои 25 лет врачебной практики я не раз убеждался, именно простые вещи работают глубже всего. Речь пойдет о тепле и ритме дыхания, о том, что напрямую влияет не только на легкие, но и на сердце, сосуды, память и даже настроение. А сейчас я расскажу то, что многие недооценивают. Большинство людей греют тело снаружи, но забывают согревать его изнутри, а именно этого больше всего не хватает легким в зрелом возрасте. Я расскажу историю, которая меня самого поразила. В санатории, где я когда-то работал, была женщина, которая жаловалась не столько на кашель, сколько на постоянную слабость и тревогу. Кашель у нее был сухой, изматывающий, особенно по вечерам. Анализы были относительно спокойные, и многие врачи разводили руками. Тогда мы начали работать с самым простым — регулярным внутренним теплом и восстановлением спокойного дыхательного ритма. Через некоторое время она сказала фразу, которую я запомнил на всю жизнь: «Доктор, мне будто стало теплее жить». И это было самое точное описание происходящего. Кашель начал отступать, сон стал глубже, а тревога ушла на второй план. По моему опыту, когда тело мерзнет внутри, легкие сжимаются. Это происходит незаметно, особенно у людей старшего возраста. Холодные напитки, спешка, напряженное дыхание делают бронхи уязвимыми. В ответ организм пытается защититься, и кашель становится постоянным. Когда же человек регулярно дает телу мягкое тепло и учится дышать медленно, бронхи расслабляются, кровообращение улучшается, и легкие начинают очищаться гораздо эффективнее. Поверьте, это может изменить вашу жизнь, потому что вместе с дыханием меняется общее состояние, появляется спокойствие, ясность мыслей, снижается усталость. Если этим пренебречь, последствия накапливаются постепенно. Человек начинает чаще простывать, кашель становится глубже, голос садится, появляется ощущение, что грудь словно зажата. Многие думают, что это возраст, но на самом деле это сигнал, что телу не хватает тепла и ритма. Я умоляю, не игнорируйте это, потому что именно на этом этапе еще можно многое вернуть без тяжелых вмешательств. Очень важно, чтобы дыхание стало ровным и предсказуемым. Когда вдох короткий, а выдох резкий, легкие работают в напряжении. А когда выдох длиннее вдоха, организм получает сигнал безопасности. Сердце замедляется, сосуды расслабляются, мозг получает больше кислорода. По моему опыту, люди, которые продолжают делать это регулярно, живут дольше и чувствуют себя счастливее. Они реже жалуются на кашель, лучше спят и легче переносят сезонные изменения погоды. Но есть еще один момент, который люди часто недооценивают. Он не связан напрямую ни с теплом, ни с дыханием, но именно он может свести на нет все усилия, если его упустить, и он может буквально разрушить человека тихо и незаметно. Я расскажу об этом в третьем совете и прошу вас, не переключайтесь, потому что именно здесь кроется главная ловушка для легких после 50. И вот теперь мы подошли к самому сложному и самому болезненному моменту, о котором редко говорят вслух. За свои 25 лет врачебной практики я понял одну вещь. Иногда легкие страдают не из-за холода, не из-за инфекции и даже не из-за возраста, а из-за одиночества и внутреннего молчания человека. А сейчас я расскажу то, что многие недооценивают. Самая разрушительная привычка после 50 — это терпеть, замыкаться в себе и считать, что просить помощи уже поздно или неудобно. Именно это медленно и незаметно разрушает дыхание. Я расскажу историю, которая меня самого поразила. Ко мне на прием пришел пожилой мужчина, который кашлял почти без остановки, особенно по ночам. Днем он держался, а ночью кашель будто вырывался наружу. Мы долго искали причины, проверяли анализы, меняли подходы. И однажды в разговоре он тихо сказал: «Доктор, я просто никому не нужен».
В этот момент стало ясно, что кашель стал для него единственным способом хоть как-то выпустить напряжение. Когда человек годами подавляет эмоции, не делится переживаниями, дыхание становится зажатым, легкие буквально перестают чувствовать свободу, и организм начинает кричать через кашель. По моему опыту, если игнорировать этот момент, никакие рецепты не дадут полного эффекта. Можно греть грудь, пить теплое, дышать правильно, но если внутри постоянно живет тревога, обида или чувство ненужности, кашель будет возвращаться снова и снова. Он разрушает человека тихо и постепенно, поэтому я умоляю, не откладывайте внимание к своему внутреннему состоянию. Это не слабость, это необходимость. Народная медицина всегда говорила, если душа зажата, тело не дышит. Очень часто после выхода на пенсию человек теряет привычный ритм жизни, круг общения сужается, разговоров становится меньше. И вместе с этим дыхание становится поверхностным. Я видел, как у людей, которые начали чаще разговаривать, делиться, гулять с кем-то, кашель ослабевал без дополнительных средств. Потому что легкие — это не только орган дыхания, но и орган связи с миром. Когда связь обрывается, они первыми реагируют. Если этот элемент упустить, разрушение происходит медленно. Сначала человек просто чаще кашляет по утрам. Потом появляется усталость, сон становится беспокойным, дыхание тяжелым. И только через годы приходит осознание, что здоровье ушло не из-за возраста, а из-за долгого внутреннего напряжения. Я умоляю, не игнорируйте это. Найдите того, с кем можно говорить. Найдите повод выйти из дома. Найдите радость в простом разговоре. Это не мелочь. Это часть лечения. И вот здесь все 3 шага сходятся воедино. Мягкое очищение дает легким возможность работать. Тепло и ритм дыхания помогают им восстановиться, а внутреннее спокойствие и чувство нужности закрепляют результат. И вот 3 простых шага, которые сохраняют душевное равновесие и ясность ума, даже если человек уже давно привык жить с кашлем. А теперь самое важное — то, о чем я обещал рассказать только в конце. В следующей части я соберу все воедино и дам вам один простой бонус, который многие считают мелочью, а он часто решает все. И вот теперь, когда мы прошли весь путь вместе, я хочу, чтобы вы на мгновение остановились и спокойно выдохнули. За свои 25 лет врачебной практики я понял одну простую, но очень важную вещь. Здоровье в зрелом возрасте никогда не строится на одном действии. Оно всегда складывается из нескольких простых человеческих шагов, которые поддерживают друг друга. Если собрать все, о чем мы сегодня говорили, картина становится удивительно цельной и понятной. Легкие начинают дышать свободно тогда, когда им помогают очищаться мягко, когда тело чувствует тепло и безопасность, и когда человек перестает быть один на один со своими переживаниями. А сейчас я расскажу то, что многие недооценивают, хотя именно это часто становится последней недостающей деталью. Можно делать все правильно, но если делать это без уважения к себе, без терпения и без регулярности, эффект будет слабым. По моему опыту, легкие любят не резкие усилия, а постоянную заботу. Немного каждый день. Без надрыва. Без ожидания мгновенного чуда. Поверьте, это может изменить вашу жизнь, потому что именно так организм начинает доверять вам снова. Я обещал в конце поделиться самым простым и в то же время самым ценным бонусом. Это маленький ежедневный ритуал, который я советую почти всем своим пациентам после 50. Он не требует специальных условий, лекарств или усилий. Все, что нужно — несколько минут тишины. Сядьте удобно, положите руку на грудь и просто почувствуйте свое дыхание. Медленный вдох через нос, не глубокий, а спокойный. Короткая пауза. И длинный, мягкий выдох через рот, будто вы отпускаете все лишнее, что накопилось за день. Сделайте так несколько раз. В этот момент легкие получают сигнал. Опасности нет, можно расслабиться. Сердце замедляется, мышцы отпускают напряжение, кашель теряет свою остроту. Я видел, как этот простой ритуал помогал людям, которые кашляли годами. Добавьте к этому простые прогулки, даже недолгие, но регулярные. Добавьте теплые напитки, которые вы пьете не на бегу, а с вниманием.
Добавьте благодарность за каждый день, когда вы можете дышать. Все это кажется мелочами, но именно из них складывается настоящее восстановление. Я расскажу историю, которая меня самого поразила. Один мой пациент однажды сказал: «Доктор, я перестал бояться своего кашля, и он ушел». В этих словах было все. Когда страх уходит, дыхание возвращает себе свободу. Берегите себя, ваше время ценно в любом возрасте. Не существует возраста, в котором поздно начать заботиться о себе. Даже маленькие шаги могут изменить вашу жизнь к лучшему, если делать их с любовью и уважением к себе. Я умоляю, не игнорируйте сигналы своего тела. Покажите это видео своим родителям или друзьям, особенно тем, кто давно живет с кашлем и считает его нормой. Напишите в комментариях, какой из этих шагов откликнулся вам больше всего. И если вам близок такой спокойный, честный разговор о здоровье и жизни после 50, подпишитесь, чтобы не пропустить новые беседы. Мы еще обязательно поговорим о том, как сохранить дыхание, ясность ума и внутренний покой на долгие годы.